Банановые коктейли. Это всегда вкусно. Давайте проверим уникальный рецепт бананового средства, которое не только вкусное, но и поможет вам справиться с бронхитом и кашлем. Для приготовления средства вам не понадобится много времени. Рецепт не имеет побочных эффектов и отлично подходит даже детям. Какой же рецепт бананового средства от кашля? Вам понадобится 2 банана средних, спелых, кипяченая вода 400 мл и 2 столовые ложки меда. Если у вас аллергия на мед, замените сахаром. Возьмите бананы, разомните в миске до получения пюре с помощью ложки или вилки. Залейте кипяченой водой и оставьте на 30 минут. Затем добавьте 2 столовые ложки меда, смешайте хорошо и комбинация готова. Можно все взбить миксером и оставить на 30 минут. Но дозу нужно готовить свежую каждый день. Употреблять это средство 4 раза в день по 1 чайной ложке. Через 3-7 дней кашель вас покинет. Можно не по 1 чайной ложке, больше, сколько ребенок захочет или сколько взрослый захочет. Конечно, разбить вот эту дозу на 1 день. Рецепт довольно популярен среди детей и обеспечивает мгновенный результат. Поэтому вместо того, чтобы принимать антибиотики и лекарства от кашля, попробуйте это чудесное средство. Пусть оно вам поможет.